Я в Германии, магазин Норма, и сейчас покажу очень нужную вещь. Очень многие спрашивали, где купить лимонную кислоту. Советую вот такую вот порошковую. В данный момент в магазине Норма стоимость 2,49 по акции или по ангиботу. На другой стороне упаковки написано, как и для чего, где с чем разбавлять. Для кофемашины, для чайника, для посудомоечной, для раковины, для кастрюли, для душа, для чайника и для стиральной машины. Очень классное средство. Я использую так для чайника. 1 столовая ложка, прокипятил, помыл, все нормально. Рекомендую. Магазин Норма, Германия.